Если вас уже достал кашель и вы не знаете, как от него избавиться, вот вам недорогое бюджетное средство фиточай из диких трав, легкое дыхание. Посмотрите, какой состав. Липа, кусочки яблока, мята, цветы ромашки, душица. Этот чай помогает организму нейтрализовать токсины, обладает жаропонижающим и успокаивающим действием, укрепляет иммунитет, успокаивает раздраженное горло и уменьшает кашель. Также препятствует распространению инфекций в организме. По всем вопросам пишите мне, ссылка есть в шапке профиля.